Ну что же я, бабушка Соня, езжу сюда около 10 лет, на 3-й раз только. 1-й раз меня никак, 2-й раз Господь меня отвел, или вражья сила отвела. На 3-й раз приехала в старый храм. Побыла я в старом храме, знаете, мне как-то не понравилось. Я приехала и говорю, я больше сюда не поеду. А теперь каждый месяц езжу, то и 2 раза в месяц приезжаю. Господь меня допускает. Вот там в интернете сказали, что вроде того, что работать много заставляет. Да. Так извините, лозунг коммунистов был, кто не работает, тот не ест. Ну тебя заставляют здесь работать? Да нет, я приезжаю, меня не заставляют. Но кто живет, извините тебя меня. удерживают? Меня здесь цепят, Держат тебя здесь? Кто меня держит? Кто Свободно? Меня? Свободно. Хочу, нет. Нет, но они говорят, что вот там... Квартиру-то продала? Нет, не продала. Почему? Говорят, все продают. Нет. Квартиру я не продала. Меня Господь к такому подвигу не допускает. Никак не могу я здесь жить. Я лодырница, поспать люблю. Иногда вкусно покушать люблю. Ну, про батюшку что скажешь? Ну что? Нельзя его Вылечивать. Он лечит молитвой. Вот гипнозом не все. Вот я, например, гипнозом лечусь, а меня молитвой он вылечивает. Я почему приезжаю. Молодец. Так, спаси Христос ему, дай ему Бог здоровья. Бабушка Соня, давай еще лет 20 езди. Спаси Христос. А уж после мы у тебя большое интервью возьмем. Зовут меня Иулия, из Московской области. К батюшке я ездю больше 10 лет за вразумлением. Лет 7 назад я здесь жила со старшей дочкой. Потом еще оставалась. С батюшкой из Дивеева Александром перебирали картошку, морковь. Трудились так. Вы меня простите, но вот эта глупость, то, что здесь люди продают квартиры, какие-то деньги сюда везут. Здесь всех людей кормят бесплатно, они здесь живут. Я с семьей большой была в Селигере летом. Так я зашла туда купить пирожки детям и вышла, потому что там пирожок стоит то ли 60, то ли 80 рублей. А здесь по 11 автобусов к батюшке приезжает больших, и всех паломников кормят бесплатно. В 2017 году во время службы рядом с батюшкой около алтаря я видела видение. А через полгода я узнала, что я беременна 3-й дочкой. Летом я привозила сюда маленькую показать батюшке, и батюшка подтвердил, что она ребенок из Иванова. Простите меня. Не совершайте огромный грех, не обижайте батюшку. Вы потом будете очень жалеть об этом. Но это уже будет непоправимо. Дай Бог здоровья батюшке, долгих лет жизни и терпения на нас, грешных. Простите. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Я чадушка Божия Лариса. Я много лет посещаю это святое место. Я даже не могу спокойно говорить, как оклеветали батюшку. Помогите ему, помогите. Сила необыкновенная, просто и физическая помощь, и духовная помощь. И люди тянутся к нему. Зачем же так говорить такую напраслину?